Привет, ребята! Рада с вами быть опять вновь на нашей встрече. Рада, что ты сегодня пойдешь с нами в путешествие в миссионерскую историю. А для начала хочу спросить тебя. Ты, наверное, когда-то мечтал, чтобы тебе родители купили яркую или какую-то модельную машинку, и тебе хотелось пойти и рассказать своим друзьям о том, что у тебя есть эта машинка. А может быть, твоя мечта на день рождения ты поставил, чтобы тебе подарили телефон, чтобы у тебя был личный телефон. И об этом тоже тебе хотелось пойти и рассказать твоим друзьям, что у тебя сейчас есть свой личный телефон. Однажды Иисус сказал такие слова ученикам: «Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие». Знаешь, где это записано? В Марка 16 главе, в 15 стихе. И это повеление Иисус сказал своим ученикам, и не только им, но также и ко всем людям, особенно тем, которые любят Его и которые имеют Его в своем сердце. В нашей песне сегодня говорится также о таком повелении. Идите и расскажите в каждом поселке, в каждой семье, что Бог есть тот, который любит тебя и хочет, чтобы ты о Нем рассказывал и другим. Давайте послушаем об этой песне. Идите, расскажите в каждом поселке, в каждой семье. Идите, расскажите, Бог всех зовет к себе. Сам двери отворяет, с терпением нас ждет. И всех спасти желает, кто во грехе живет. Идите, расскажите в каждом поселке, в каждой семье. Идите, расскажите, Бог всех зовет к себе. Он дал обетование и ждет, чтоб с нами жить. Сам хлеб преломит с нами, готовься поспешить. Идите, расскажите в каждом поселке, в каждой семье. Идите, расскажите, Бог всех зовет к себе. Правдивая история, произошедшая с мальчиком Мадугу в африканской стране Нигерия. Мадугу идет вперед хромая, опираясь на палку. Его нога болит, и он сжимает зубы от боли. Остановившись у куста чертополоха, он садится на землю и, сорвав пучок листьев, вспоминает слова своей матери, которая говорила ему, что эти листья хороши для заживления ран. Мадугу растирает листья руками и ложит их на красную опухшую ногу. Он огорчен, потому что, вопреки ожиданиям, боль все так же мучительна. Мадугу вздыхает и смотрит в сторону дома миссионеров. Он знает, что у них есть все виды лекарств, но те люди – христиане. «Я мусульманин», – говорит себе Мадугу. «Мусульмане не позволяют христианам даже дотрагиваться до них». Однако некоторые его друзья побывали в миссионерской клинике и выздоровели. Они рассказывали о миссионерах только хорошее. Мадугу видел однажды миссионеров, пришедших в его деревню.
Один из них держал в руках говорящую книгу с золотой страницей внутри. Если он пойдет к ним, то наверняка снова увидит ту книгу, и, может быть, ему даже удастся подержать ее в руках. «Я пойду туда», — решил он. Тропа впереди узкая и песчаная, поэтому Мадугу идет медленно, к тому же рана жжет, как огонь. Он вынужден останавливаться много раз, чтобы отдохнуть. Наконец, во второй половине дня он достигает дверей миссии. Миссионерка, встретившая его, ведет себя очень дружелюбно и, пока промывает ему рану, говорит: «Я миссис Хей. Послушай, не хотел бы ты остаться здесь, пока рана не заживет?» Мадугу отвечает не сразу. Он смотрит на нее своими большими глазами и застенчиво спрашивает: «А у вас все еще есть та говорящая книга?» Миссис Хей смотрит на него с недоумением, а потом улыбается. «Ах, ты имеешь в виду книгу без слов? В этой книге есть золотая страница, блестящая», — сказал Мадугу. Миссис Хей покрывает ногу мазью и, массируя ее, говорит: «Да, золото говорит нам о небе». Мадугу кивает головой. «Я знаю о небе. Священник мечети рассказывал нам о небе». Миссис Хей смотрит на него внимательно. «Мадугу, ты должен знать, что существует лишь одно настоящее небо, а именно то, которое создал Бог. Там нет печали и болезней». И, подмигнув, добавляет: «Даже ноги никогда не болят». Миссис Хей тщательно забинтовывает ногу Мадугу и говорит: «Сегодня вечером, во время часа чтения, господин Хей покажет детям книгу без слов. Первой он покажет золотую страницу». Вдруг Мадугу спрашивает: «Если я останусь здесь, пока моя нога пройдет, может ли кто-то сказать моему отцу, где я нахожусь?» «Да, я пошлю Карду, нашего маленького почтальона. У него длинные ноги, и он бегает очень быстро». Мадугу обрадовался. Больше он не чувствовал скованности и с нетерпением ждал вечера. Когда, наконец, Мадугу садится в круг детей, он увидит, что мистер Хей держит книгу открытой как раз на золотой странице. Сердце Мадугу начинает биться сильнее. «Да, это говорящая книга!» Дети обернулись на Мадугу, затем их взгляды были снова прикованы блестящей золотой страницей. Мистер Хей продолжает рассказ. «Слушайте, что говорит Господь Иисус в Библии о небе», и читает: «Я иду приготовить вам место». Это написано в книге Иоанна 14:2. Мадугу радуется, услышав эту весть. Миссионер листает дальше книгу и открывает черную страницу. Так выглядит наше сердце без Иисуса. Оно полно грехов и зла. И после короткой паузы продолжает: грехи не могут войти в небеса. Мадугу вспоминает, что и он плохо себя вел и грешил. Следующая страница ярко-красного цвета. Один мальчик поднимается и говорит наизусть: «Кровь Иисуса Христа очищает нас от всякого греха». 1 Иоанна 1:7. Господь Иисус Христос умер, говорит миссионер очень серьезно, чтобы очистить наше сердце. Мадугу вспоминает, как он и его братья присутствовали на мусульманской церемонии жертвоприношения белого барана. Он точно знает, что баран не может очистить его от грехов. «Иисус возвратился на небо, – продолжает миссионер, – чтобы приготовить место для нас». Мадугу удивленно говорит: «Но вы сказали, что Господь Иисус умер». Дети начинают смеяться и хихикать. «Действительно, Он умер», –
объясняет мистер Хей. Но затем воскрес из мертвых. Он живет сегодня и всегда будет жить. И только через его смерть мы можем быть спасены. Потом мистер Хей показывает детям белую страницу. Видите эту белую страницу? Она показывает нам чистое сердце. Мадугу чувствует огромное желание стать столь же чистым, как эта белая страница. Мадугу задумывается над тем, что услышал. Мистер Хей спросил сегодня вечером, хочет ли кто-то принять Господа Иисуса в свое сердце. Мадугу ворочается в своей постели. «Но тогда я не могу быть больше мусульманином. Я должен стать христианином». Одно желание сопровождает Мадугу каждый день. Он постоянно повторяет слова: «И я хочу иметь сердце чистое, как та белая страница». Мадугу начал запоминать стихи из Библии и едва мог дождаться вечернего часа чтения. Во время одного из таких часов чтения мистер Хей говорит: «Господь Иисус ждет, чтобы каждый из вас пришел к Нему прямо сейчас. Мы можем прийти к Нему как к другу. Он наш самый лучший друг». Мадугу не может больше терпеть. Он идет в свою комнату, которую миссионеры дали ему на время лечения, закрывает дверь и, склонившись на колени возле кровати, молится: «Иисус, Господь мой любимый, я готов Тебя принять. Пожалуйста, приди и очисти мое сердце, и будь, пожалуйста, моим другом». Потом он ложится спать, но никак не может уснуть от радости. Мадугу замечает, что дверь в рабочую комнату миссионеров открыта. На столе он видит книгу без слов. Тихо, на цыпочках он входит в комнату и берет книгу в руки. Впервые он держит в руках разноцветные странички. Вдруг Мадугу слышит шорох за спиной. Он быстро оборачивается и видит мистера Хей в дверях. Мадугу испуганно бормочет: «Я только хотел представить, что это книга моя». Миссионер легонько хлопает его по плечу, улыбаясь: «Ничего страшного. Я просто хотел сказать тебе, что твоя нога здорова, и завтра ты можешь идти домой». «Завтра», — восклицает Мадугу разочарованно. «Но я не хочу идти домой». Дома он не смог бы увидеть ни Библию, ни книгу без слов. Похоже, мистер Хей понимает его. Он берет книгу без слов и, перелистнув несколько страниц, возвращает ее Мадугу. «Мы дарим тебе эту книгу», — говорит он. «Она поможет рассказать тебе эту историю и другим людям твоей деревни». На следующее утро миссионеры сопровождают Мадугу до калитки. Молятся с ним и на прощание говорят: «Пусть Бог тебя благословит». Гордый, как маленький царь, он идет, держа книгу без слов в руках. По дороге он постоянно повторяет библейские стихи, которые выучил наизусть. Его семья была рада снова увидеть его дома, а его 3 брата спросили его с любопытством: «Что у тебя в руке? Покажи и нам эти цвета». Мадугу крепко держит в руках книжечку и говорит: «Вечером у нас будет час чтения». Изнывая от нетерпения, его братья почти ничего не ели. Наконец Мадугу говорит: «Сейчас час чтения». Он садится перед ними точно так же, как сидел миссионер, и, переворачивая страницу за страницей, объясняет своим братьям: «Мы не очень хорошие, но Бог и Его Сын Иисус Христос являются совершенными.
Бог послал своего Сына в этот мир, и Он умер за наши грехи. Смотрите, говорит он и открывает книгу на белой странице. Господь Иисус очищает все грязные сердца. Потом открывает золотую страницу, которая блестит в темной комнате. Если наши сердца чисты, после смерти мы будем жить вечно. Когда Мадугу заканчивает рассказ, братья просят его повторить все сначала. Мадугу рассказывает наизусть каждый стих, который он выучил. На следующий день его братья хотели еще больше узнать о спасении, и до конца недели один за другим приняли Иисуса Христа в свои сердца. «А теперь вы должны запомнить все стихи», – говорит Мадугу, и он сам обучает их. Однажды утром его старший брат Бинхо говорит: «Теперь я знаю все стихи». Кума, средний брат, также говорит: «И я тоже знаю все стихи наизусть». Басу, младший брат, добавляет: «Я тоже знаю все стихи». Мадугу очень доволен ими. Бинха подходит к нему и говорит: «Теперь каждый из нас должен иметь книгу с говорящими цветами». И Кума, и Басу согласились с ним. Сердце Мадугу начинает биться от страха. «У меня только одна книга», — говорит он. Бинха еще ближе подходит к нему и говорит: «Ты можешь разрезать твою книгу на 4 части, ведь она довольно большая». «Нет, нельзя, я никогда этого не сделаю», — говорит Мадугу и бежит к дому. Он прячет свою книгу без слов под матрас, лежащий на полу. Мадугу накрыл ее матрасом и сел сверху. «Нет, нет!» – снова и снова повторяет он шепотом. Затем он медленно сует руку под матрас и достает книгу. «Что будет, если я разрежу ее?» Он измерил пальцами, чтобы увидеть, какого размера будет 4-я часть. «Такой маленькой!» Мадугу вздрагивает и снова прячет книгу под матрас. А его рука словно сама тянется к охотничьему ножу. Он понимает, что его нож сможет разрезать книгу. Это был очень острый нож. В тот вечер Мадугу почти не может молиться. Он просыпается рано утром, берет книгу и нож из-под матраса и на цыпочках выбирается из хижины на улицу. Мадугу становится на колени на траве у пня дерева какао и молится: «Помоги мне, Господи, чтобы я по доброй воле поделился этой книгой». В душе он знает, что должен сделать это. Вдруг он слышит голоса и быстро встает. Его братья бегут к нему. Басу, самый младший, плетется позади. Мадугу очень хотел, чтобы его оставили одного, но братья не хотели уходить. Они стояли и ждали. Мадугу ложит книгу на широкий пень. Братья окружают его, ожидая, что же он будет делать. Мадугу медленно поднимает нож, держит его мгновение над книгой, затем проводит острым лезвием по красивым цветам. Медленно он разрезает книгу на 2 части. Затем Мадугу разрезает ее еще на 2 части, и теперь уже 4 части книги лежат на пне. Его братья стоят не шевелясь. Они знают, что происходит в его сердце. Мадугу берет одну из частей и дает ее Бинху. Затем отдает другие 2 части Куми и Басу. «Мама зашьет края», — говорит Мадугу. Необычайно серьезные его братья продолжают молчать.
Мадугу слышит в своем сердце голос, который говорит: «Белое, чистое сердце должно давать с радостью». Его часть книжки все еще лежит на пне. Слабый ветер листает страницы, так что становится видна белая страничка. Она такая же белая, как и до того, как Мадугу разрезал ее. Вдруг его лицо засияло. Полной радости он берет свою часть книги и восклицает: «Неважно, что она маленькая, маленькая страничка такая же белая, как и большая». Когда он говорит это, лицо его светится радостью Господа Иисуса. Братья смотрят на него большими глазами, а потом начинают вдруг смеяться и прыгать, размахивая книжечками в руках. Эти стихи Мадугу выучил наизусть. «В доме отца моего обителей много, а если бы не так, я сказал бы вам: я иду приготовить место вам». Иоанна 14:2. Потому что все согрешили и лишены славы Божьей. Римлянам 3:23. Кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. 1 Иоанна 1:7. Многократно омой меня от беззакония моего, и от греха моего очисти меня. Псалом 51:2. Если ты веришь тому, о чем говорят эти стихи, то можешь попросить Господа Иисуса Христа войти в твое сердце прямо сейчас. Он хочет быть и твоим Спасителем. Хочешь сказать Ему прямо сейчас: «Я знаю, что я грешник. Я знаю, что не могу сам очистить свое сердце. Я принимаю Тебя, Господь Иисус, как своего личного Спасителя». Если ты помолился сейчас такой молитвой, то запиши сегодняшнюю дату и то, что ты сделал в этот день. Так ты всегда будешь помнить день, в который ты принял Господа Иисуса Христа как своего личного Спасителя. Теперь ты можешь выучить и последний стих, о котором нам напоминает зеленый цвет. «Но возрастайте в благодати и познании Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа». 2 Петра 3:18. Любящий Создатель нас для неба сотворил, чтобы каждый в счастье вечном не лежит. Бог святой и вечный в небесах живет, и меня с любовью и терпением ждет. Любящий Создатель нас для неба сотворил, чтобы каждый в счастье вечном не лежит. Но дорогу в небо преграждает грех, с самого рождения он живет во всех. Любящий Создатель нас для неба сотворил, чтобы каждый в счастье вечном не лежит, чтобы я за грех свой вечно не страдал, за меня Сын Божий в муках умирал. Любящий Создатель нас для неба сотворил, чтобы каждый в счастье вечном не жил. Иисус воскресший может грех забрать, и меня пред Богом может оправдать. Любящий Создатель нас для неба сотворил, чтобы каждый в счастье вечном не жил. Получив прощение, станем возрастать, день за днем Иисуса лучше узнавать.
Соберемся вместе славить Бога в песне и народы всей земли позовем. Соберемся? Ведь самое то время, когда мы можем вместе чему-то хорошему научиться. В Библии есть много хороших советов, и не просто советов, даже указаний, которые помогут нам жить счастливо. И стоит к ним прислушиваться. Знаешь почему? Потому что сам Бог дал нам свое слово, Библию. А если Он говорит, а ведь Он великий, могущественный, царь всей вселенной, Он знает лучше, ведь Он нас сотворил. И потому стоит делать то, что Он нам говорит. Давай мы одно из этих повелений прочитаем из Библии. И это написано в Евангелии Марка 16:15. «И сказал им: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари». Какое повеление? Ты был внимателен? Идите и проповедуйте Евангелие всей твари. Действительно, это написано в Марка 16:15. Нужно идти и проповедовать Евангелие всей твари. Иногда нам хочется сидеть, не хочется куда-то идти, сдвигаться со своего места, как-то хочется своими делами заниматься. Но Бог нам говорит, что важно рассказать добрую весть и другим, поделиться этой радостной вестью с теми, кто еще ее не знает. Это правильно, это красиво и это нужно. Ведь сам Бог об этом сказал, сам Иисус говорит это своим ученикам, откуда мы прочитали. Давай мы снова прочитаем слова Иисуса. «Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари». Марка 16:15. Интересно, что нужно идти и не просто идти, а проповедовать. Что значит проповедовать? Проповедовать Евангелие, говорить, возглашать, говорить его во всеуслышание, рассказывать другими словами, да? Рассказать Евангелие или другими словами рассказать добрую весть, поделиться этой радостной вестью о том, что Господь Иисус пришел в этот мир, взял на себя твой и мой грех, взял грехи всего мира, умер и воскрес. И сегодня Он живой для того, чтобы помочь людям жить счастливо и жить так, как Богу нравится. Как хорошо, что Бог нам открыл это Евангелие, и мы можем делиться им с другим. Давай мы снова прочитаем. Но теперь, когда мы будем читать «идите» и «проповедуйте», мы будем в это время показывать, да, такие движения. Итак, готовы? 3, 4. «Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари». Марка 16:15. Хорошо. А теперь попробуем подумать над следующими словами. Всей твари. Такое слово как бы не очень. Особенно в русском языке, когда говоришь кому-то, что ты тварь, это грубо и даже некрасиво. Но здесь совсем не хотелось грубить кому-то. На самом деле здесь имеется в виду творение. Все живые существа, именно живые люди. Очень важно рассказать еще всем, кто живет на земле, всем живущим о том, что Господь Иисус сделал. Евангелие, другими словами. Давай мы теперь, когда будем читать, мы при слове Евангелия встанем со своих мест и потом можем присесть и читать дальше. Хорошо? Готовы? Я тогда вместе с вами присяду. Итак, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Марка 16:15. Хорошо, молодцы. Действительно, Господь Бог дает нам знать эту добрую весть и делиться ею с другими. Если ты еще не знаешь этой доброй вести, так бы хотел узнать, что же значит, что Господь Иисус пришел в этот мир, что это значит для тебя, то обязательно позвони мне или напиши, или обратись к тем, кто выставил этот канал. И тогда ты сможешь действительно узнать, как можно иметь в сердце свою радость, эту радость Евангелия, радость того, что Господь Иисус пришел в этот мир, умер за твои и мои грехи, и теперь помогает жить тебе, потому что Он жив. Как это прекрасно! Пробуем читать снова. Теперь мы попробуем и вставать, и делать движение тогда, когда мы с вами договорились. Итак, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари.
Марка 16:15. Молодцы. А теперь попробуем добавить следующее движение. Всей твари мы будем показывать всем людям, да, всем, на кого можно указать, да. Итак, пробуем. 3, 4. Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Марка 16:15. Бог хочет, чтобы и ты, и другие могли поверить в то, что Господь Иисус сделал для них. Поверить в эту радостную весть, что Он всегда рядом с тобой и рядом с теми, кто доверяет Ему. Он хочет, чтобы ты был сам волен выбирать Его и жить вместе с Ним по собственной воле. И это прекрасно. Знаешь, кто это не выбирает, потом несет большие последствия, неприятностей, и потом целую вечность вдалеке от него. И это очень печально. Так что, если ты уже принял эту весть, расскажи своим друзьям, расскажи родным, всем, кто еще не знает этой доброй, радостной вести, и поделись этим с другим. И чем же нужно поделиться? Расскажи. 3, 4. Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Марка 16:15. Итак, мы услышали это повеление, которое приглашает нас, чтобы рассказать своим близким, родным твоего поселка, твоего города. О чем же ты должен там рассказывать или можешь рассказывать? Это о доброй, благой вести, которую принес сам Бог на землю через Иисуса Христа, который жил на земле, который умер на кресте. За что? За грехи твои и мои. Но в третий день Он воскрес, и этим Он принес прощение грехов для всех людей, особенно для тех, кто примирился с Ним. Может быть, ты уже примирился с Иисусом Христом, и ты уже готов делиться этой благой, доброй вестью. Поэтому это повеление и для тебя, и для меня. Идти и рассказать в каждом поселке, в каждой семье. А если ты еще не примирился с Иисусом Христом, я бы посоветовала тебе, чтобы ты также сегодня пришел к Иисусу и рассказал о своей проблеме, рассказал о своих грехах, попросил у Него прощения грехов, и Он обязательно простит тебя и примет в свое царство. Поэтому приглашаю, чтобы ты не остался равнодушным к этой песне. Подумай об этой песне, подумай о своем сердце, подумай о своем селе, подумай о своих близких, родных, которым так тоже необходимо прийти к Иисусу и получить прощение грехов. Идите, расскажите в каждом поселке, в каждой семье. Идите, расскажите, Бог всех зовет к себе. Сам двери
My name is Joshua Damina. I am the Literature Director for West and Central Africa region of CEF. And we truly thank God for the coming of Bogdan when we had this national directors meeting to have access to 57,000 wordless books to use in our ministry in the region is wonderful. And much more when we have 6,000 also to be distributed amongst the nations in this region for teachers who do the training. I remember when we had to use the same A7 wordless books, we had to cut each into 3 so that people will have sufficient number to use. But now we rejoice that at least in the next 2 years, we will not have to go back to cutting like this. So we trust that more children will be reached through this supply of literature. We are grateful. Thank you. Thank you. Jesus died for sinners. Jesus died for sinners. Jesus died for me. For some time, we couldn't reach out to the children here, but we also decided to use the wordless book and try to see how effective it will be. And glory be to God that when we were using the wordless book, it was so effective that some of these Muslim imams will be passing and they'll be asking them, what is going on? And we'll just be telling them, we are just showing them pictures or colors of a book. And they will not be offended at all. And they rather even encourage us to talk to the children using the colors. And the wordless book has been effective on the children of this community. As at now, we have so many children who have received Christ through the wordless book. I'm Pauline from Mauritius. I serve as the National Director of CF Mauritius in the Indian Ocean. So we are really using the wordless book and we need it because we have the Island Game which is coming and we'll be giving out training. So thank you so much for those who are giving for the wordless book because it's so useful to impact the children of Mauritius with the gospel. Thank you. So this tool is very useful for the ministry. There are almost 70 to 100 pastors who are waiting for us to come and just teach them how to use wordless book. So praise God for that. My name is Samuel, the National Director of Ghana. This year, the Lord has taken us into missions. We call it Untold Millions Missions. And we have been training hundreds of teachers. One of our major needs is that we don't have enough wordless books and gospel turnaround. In fact, our wordless books are finished. And I'm excited. Next year, we're going to 20 towns. And so we are going to use these wordless books to train the teachers who will do 5-day clubs and reach out to children. Thanks so much for the provision. God bless you. Что ты можешь уже сегодня делать для африканских детей? Уже сегодня ты можешь молиться о них. Здесь у меня есть несколько нужд, то, о чем мы могли бы с тобой помолиться. Давай мы посмотрим, что это. Итак, помолись о детях, которые услышат и получат книжечку без слов, чтобы они рассказывали, как Мадугу, другим детям об Иисусе Христе. Ты можешь молиться об этом. Также ты можешь молиться о том, чтобы дети в Африке не голодали, потому что действительно им не хватает еды. Также помолитесь об этом проекте, чтобы Бог побудил еще многих мальчиков и девочек собирать деньги для книжечек без слов для Африки. Также помолись о подростках, которые учатся на летних миссионерах, чтобы они могли рассказывать детям книжечку без слов на их языке, да, чтобы подростки из африканских народа, они могли рассказывать деткам об Иисусе Христе с помощью книжечки без слов.
Также помолитесь о миссионерах, которые поедут туда, в Африку, или которые уже там находятся, чтобы они говорили о Христе и дарили книжечку без слов детям. А также помолись, чтобы в Африке закончилась война и был мир. А сейчас выбери одну из этих нужд для себя, и давай мы вместе с тобой помолимся. Дорогой Господь, я хочу просить Тебя сейчас об Африке, как и все детки, которые сейчас смотрят эту программу. Дорогой Иисус, я молю Тебя о том, чтобы в этой стране закончилась война, чтобы дети не голодали, чтобы там был мир. Но в первую очередь прошу Тебя о том, чтобы эти дети услышали об Иисусе Христе. Господь, чтобы были те миссионеры, которые приедут к ним и расскажут им о Христе с помощью книжечки без слов, которые подарят им эти книжечки, чтобы эти дети потом пошли и рассказывали другим об Иисусе Христе. Дорогой Иисус, благослови каждого из этих мальчиков и девочек, чтобы они научились этому. А также Тебя, дорогой Иисус, прошу Тебя и о наших мальчиках и девочках, чтобы еще больше, еще много захотели собирать денежку для того, чтобы приобрести еще больше книжечек без слов для детей в Африке. Спасибо Тебе за все. Благослови каждого из нас. Аминь. Любящий Создатель нас для неба сотворил, чтобы каждый в счастье вечном не жил. Бог святой и вечный в небесах живет, и меня с любовью и терпением ждет. Любящий Создатель нас для неба сотворил, чтобы каждый в счастье вечном не жил. Но дорогу в небо преграждает грех, с самого рождения он живет во всех. Любящий Создатель нас для неба сотворил, чтобы каждый в счастье вечном не жил, чтобы я за грех свой вечно не страдал, за меня Сын Божий в муках умирал. Любящий Создатель нас для неба сотворил, чтобы каждый в счастье вечном не жил. Иисус воскресший может грех забрать, и меня пред Богом может оправдать. Любящий Создатель нас для неба сотворил, чтобы каждый в счастье вечном не жил. Получив прощение, станем возрастать, день за днем Иисуса лучше узнавать. Итак, множество ребят по всему миру будут в этом году собирать свои средства для того, чтобы в Африке дети, у которых цвет кожи темный, они могли услышать об Иисусе Христе через эту маленькую книжечку без слов, которая имеет 5 цветов. Ты знаешь об этой книжечке. И в Африке, которая очень большая, еще кто-то из детей узнает эту добрую весть об Иисусе Христе. И для того, чтобы и ты смог поучаствовать в этом проекте, и мы тебе предлагаем определенную помощь, чтобы ты имел вот такую коробочку. О, у меня в коробочке уже что-то есть. Да, мы тоже начали собирать средства для ребят в Африке. Как сделать эту коробочку? Мы предлагаем тебе вот такой вот в материалах, которые будут предложены скачиванию, вот такой вот форму, которую можно распечатать, вырезать, и у тебя получится вот такая же коробочка. Конечно, для того, чтобы была у тебя такая, надо формат А3.
И если сделаешь формат А4, получится коробочка в 2 раза меньше. Но ничего, ты сможешь тоже туда собирать свои средства. Да, я подчеркиваю, что именно свои средства. Это не надо у кого-то попросить, у мамы, папы, сказать, вот там собираю для детей Африки. У тебя, возможно, есть те денежки, которые тебе подарили на день рождения. Может быть, тебе дали, и ты сэкономил, и у тебя есть твои карманные денежки. Очень важно, чтобы ты научился 10-ю часть из твоих денежек отдавать Господу на Его дело. И поэтому это может быть 10 бануц, может быть даже 5 бануц, но ты от всего сердца отдашь Господу для того, чтобы кто-то из детей мог узнать об Иисусе Христе. Не надо много, не надо думать, что я не смогу много дать, поэтому я не буду давать. Ты представь себе, если каждый мальчик, каждая девочка дадут хотя бы по чуть-чуть, многие ребята в Африке услышат эту добрую весть об Иисусе Христе. Но очень важно давать с радостью, давать от всего сердца Богу. Так учит нас Священное Писание. Доброохотно дающего любит Бог. Еще одно средство, которое мы предлагаем вам в помощь вот такого жирафа. Ты вообще жирафа видел? Может быть, в зоопарке ты видел жирафа. У нас тоже здесь нарисованный жираф. Но он чем-то отличается от тех, которых ты видел. Да, ты правильно заметил. Пятна у жирафа не белые, а разноцветные. Темные, светлее, темнее. У нашего жирафа все пятна белые. Знаешь, мы это специально сделали. Для того, чтобы ты мог поставить такого жирафа и начать собирать средства. Допустим, одна книжечка без слов, она стоит до 15 лей. Конечно, у тебя таких денег нету. Но ты хочешь, чтобы одну книжечку ты смог подарить там, в Африке, какому-то мальчику или девочке, чтобы они узнали об Иисусе Христе. Поэтому посчитай, сколько здесь пятнышек есть на этом жирафе, раздели их на 15. Допустим, что это будет 80 бануц. И вот, когда ты соберешь 80 бануц, ты сможешь одно пятнышко разукрасить. Соберешь еще раз 80 бануц, второе и так далее. И когда ты закрасишь полностью жирафа, знай, что на одну книжечку уже собрано. Уже один из детей сможет услышать весть об Иисусе. Этот макет тоже ты сможешь скачать в приложении, которое мы предложим для скачивания. Пусть Бог тебя благословит. Это очень важное дело, чтобы Евангелие, добрая весть, распространялась по всей земле. Да благословит тебя Бог. Идите, расскажите в каждом поселке, в каждой семье. Идите, расскажите, Бог всех зовет к себе. Сам двери
Здравствуйте, дорогие ребята! Я рада, что мы сегодня опять можем встретиться в нашем классе рукоделия. И сегодня вы на вашем уроке, вы очень много слышали о том, что дети Африки нуждаются, чтобы услышать о Господе Иисусе Христе точно так же, как Мадугу. И сегодня в нашем классе рукоделия мы с вами будем делать вот такую баночку. Но также я хочу вам сказать, что по ссылочке вы найдете, как можно сделать коробочку, в которой будут именно картинки, которые вы должны заклеить, название проекта. И вы можете сделать и скачать для себя вот эти вот все картиночки, чтобы сделать именно эту коробочку. Но также ты можешь, если ты хочешь, можешь сделать вот такую баночку, которой тоже можно собрать все твои пожертвования, которые ты хочешь сделать для того, чтобы дети Африки получили эти финансы. Итак, приступим к рукоделию.
Итак, ребята, у нас вот получились вот такие вот копилочки, которые мы с вами сделаем. И я верю, что Господь расположит ваше сердце участвовать в этом проекте. И также вот, когда высохнет ваша эта копилочка, вы можете накрыть вот таким лаком, чтобы оно блестело, и чтобы вы в любое время могли вытереть вашу баночку, и чтобы ничего оттуда не смылось водичкой. Итак, ребята, жду вас на следующую встречу и очень рада буду вместе с вами делать рукоделие.